подвесная раковина из искусственного камня. Бывает в размере 80 и 120 сантиметров. Если такое изделие подходит в санузел и в интерьер, это супер клевое решение. Она монолитная, не нужно ничего придумывать с подклейкой раковины под столешницу или изготавливать ее из керамогранита. Здесь есть небольшой бортик, классная софт-тач поверхность, и вообще это выглядит супер эстетично. Может использоваться с вот таким встроенным смесителем. Тут у нас будет основная раковина, а тут у нас будет место для того, чтобы что-то поставить или положить фен.